Так, Ланос. Тарахтять супорта. Будемо робити. Отрезаем вот такий уплотнитель. Не знаю, що совдеповський. Откручуємо уже сорваний винтик. Раз. Моей рукой не сильно удобно, но ничего. Вот так раз. Вот такую штуку берем два. В общем, вот таким макаром попадаем, наживляем винтик, а дальше я покажу. Наживили винтик. И щеточкой затягиваем. Вот такая штука получилась у нас. Долго. Так, раз, два, три. Все, сейчас проверим тормоза. Так. Тормоза есть. Никуда не делось. Все отлично. Суппорта. Не гремлять. Тишина и покой. Спасибо автору. Хтось там советовал уже таки делать.